Всем здрасте. Меня просили снять звук стука двигателя. Сейчас буду заводить. Сегодня было ночью минус 12. В гараже минус 7. Такой звук двигателя происходит каждое утро при запуске двигателя. При прогреве двигателя стук пропадает. А последнее время стук начал происходить под нагрузкой, когда едешь. Сейчас немного прогрею, попробую проехать. Включаю заднюю передачу. Трогаемся. С повышением передачи стук становится сильнее.